Приветствую моих дорогих подписчиков, друзей и гостей моего канала. Меня зовут Алакар, и сегодня я хочу поделиться с вами чудесной формулой, чтобы не храпеть. Тот, кто храпит, тот, кто пугает окружающих и не дает никому спать, даже сам человек от этого очень страдает, перестанет храпеть, и все смогут прекрасно спать, и не будет никаких проблем с вашей парой и с вашей семьей. Формула эта рабочая, всегда срабатывает на 100%. Единственное, что хочу предупредить, что эту формулу надо активировать каждую ночь. Каждый раз, когда вы ложитесь спать, надо ее активировать. Это единственное неудобство. Но когда вы это делаете уже на протяжении 80 дней подряд, без перерыва, вы настолько натренируете свое подсознание, что вы уже просто потом действительно перестанете храпеть, и вы сами почувствуете, что уже больше не надо активировать ее каждую ночь. Формула эта просто чудесная. Я вот здесь выложила все руны, которые будут участвовать в активации этой формулы, и вам коротко расскажу, что будет делать в этой формуле каждая руна. В этой формуле мы будем задействовать руну Лагус, руну Райдо, руну Турисас, руну Беркана и руну Ансус. Два лагуза в этой формуле будут представлять вдох и выдох. Райдо будет давать свободный проход для дыхания. Турисас будет пробивать все препятствия для прохода воздуха. Беркана будет давать прекрасное самочувствие и крепкий сон. И Ансус будет давать осознанное состояние человеку, чтобы не храпеть. Как только будет возникать ситуация храпа, мозг человека будет срабатывать, вот как подзатыльник дать ему, и его сознание будет запрещать ему храпеть. Формула очень простая, но очень-очень действенная. У меня не было такого еще случая, чтобы я кому-то из моих друзей или знакомых дала эту формулу, и у кого-то она не сработала. Она срабатывает абсолютно у всех. Причем люди, которые к рунам никакого отношения не имеют, вообще о них никакого понятия не имеют. Для тех, кто не знает ничего о рунах, вам нужно будет просто скопировать эту формулу, не заморачиваясь. Она все равно будет работать. Главное, чтобы вы сконцентрировались во время написания этой формулы, чтобы, когда вы пишете эту формулу, чтобы вы не думали, в котором часу вам завтра нужно проснуться, что завтра нужно сделать или еще что-нибудь в этом роде. Вы должны именно сконцентрироваться на том, что вы хотите от этой формулы. Вы должны сконцентрироваться очень хорошо на результате. А те, которые рунами занимаются, они, конечно, сразу поймут, что к чему, и активируют эту формулу правильно, по всем правилам. Но я повторяю, это совершенно не важно в этом случае, она все равно будет работать. Эта формула пишется на маленьком таком кусочке бумаги, потому что формула маленькая, кусочек бумаги тоже маленький, не нужно вот такой огромный лист, потому что формула после активации кладется под подушку, или можете положить ее в наволочку. И для усиления формулы, для усиления действия, еще одна формула пишется на левой руке, вот здесь. У меня здесь браслет. Вот где-то здесь, на этом месте. Значит, мы ее пишем на бумажке
И еще раз на левой руке. Активируем мы формулу дыхания. Оговор для формулы, полный оговор, я вам оставлю под этим видео, чтобы сейчас не делать это видео очень таким долгим. Вы просто пройдете, посмотрите, его перепишите или выучите. Это очень-очень простой оговор. И там ничего такого нет. Главное, чтобы вы очень хорошо концентрировались, когда вы пишете эту формулу. Также хочу сказать, что при активации этой формулы мы не будем обращаться к богам, мы не будем обращаться к высшим силам. В этой формуле это не надо, она все равно будет работать. Также не нужно делать никакой откуп для того, чтобы сработала эта формула. Если вы хотите отблагодарить великих северных богов, я вам укажу также под этим видео, как вы можете это сделать. Кто-то, если захочет, может это сделать. Если вы не захотите, вы этого не сделаете. Все равно, я говорю, эта формула будет работать. Только нужно ее правильно скопировать, правильно написать и очень хорошо сконцентрироваться, думая во время работы именно о том, что вы хотите получить, именно о результате. Также хочу предупредить, что эта формула работает только в том случае, если вы ее активируете непосредственно перед сном. Потому что у меня были такие случаи, когда люди активировали, и все было прекрасно, а потом мне говорят: а вот у меня сегодня не сработало. А я говорю: почему не сработало, что ты делал? А вот я активировала, я знаю. Я активировала, а потом мы еще с мужем посмотрели фильм, а потом еще ребенок пришел. И, в общем, так, конечно, не сработает. Нужно все дела сделать до этого. Эту формулу нужно активировать непосредственно перед сном, когда вы уже никакой фильм по телевизору не будете смотреть, когда уже ребенка поцеловали, спать уложили. В общем, все, когда уже все сделали, тогда вы активируете эту формулу и ложитесь спать. И я вас уверяю, что в эту ночь вы храпеть не будете. Вот это коротко об этой формуле. А сейчас я вам покажу саму формулу и как нужно ее писать. Я очень извиняюсь перед моими подписчиками, перед всеми моими друзьями. У меня нет никаких особых программ для компьютера, чтобы прорисовывать руны. Рунологи это делают очень красиво, очень здорово, с программами, которые у них есть. У меня этого нет. Я просто постараюсь показать вам формулу в таком виде, как она у меня есть, без всяких программ, и покажу, как ее нужно прорисовывать. Вот эта формула. Я не нашла ничего лучше, как просто вам показать ее на моем мобильнике. Вот это сама формула. Руны мы уже знаем. И сейчас я вам покажу, как мы будем ее прорисовывать. Для рунологов это не составит вообще никакого труда. Здесь все ясно и понятно, потому что формула очень простая. А для тех, кто ничего о рунах не знает, начинаем прорисовывать вот так, с этой руны. Это лагус, это вдох. И этот лагус, это у нас выдох. Немножко так неровно у меня получается. После этого мы нарисуем
руну Райдо. Вот, Райдо. После Райдо мы нарисуем руну Турисас. Руна Турисас. Теперь мы нарисуем руну Беркана. Руна Беркана. И в последнюю очередь мы нарисуем руну Ансус. Ой, у меня здесь вышло некрасиво. Повторим еще раз. Руна Ансус. Вот. Вот здесь мы прорисовали все руны. Те, кто не знает ничего о рунах, я вас прошу не заморачиваться. Просто рисуйте и проговаривайте, когда рисуете, оговор. Начинаете с руны Лагус. Сначала рисуете вот эти две руны, а потом, вот как видите, так и рисуйте вот эту всю формулу. В любом случае она будет работать, потому что у меня еще не было случаев, чтобы люди, которые вообще, я говорю, о рунах понятия не имеют, чтобы они ее нарисовали, ну, по своему, так сказать, разумению, вот, и она у них не сработала. Главное, чтобы вы ее правильно скопировали. Вот еще раз посмотрите на эту формулу. Значит, будете сначала эту руну прорисовывать, потом эту, а потом вот эту. Хотите, если запомнили, как я это сделала, можете сделать так, а если нет, просто возьмете, вот как вы ее видите, так вы ее и прорисуете. Главное, чтобы вы сделали это правильно. Ну вот, вроде бы и все сказала. Пожалуйста, если есть у кого-то какие-то вопросы, мне можете их задавать, писать ваши комментарии. Я с удовольствием всем отвечу, потому что я знаю, что эта проблема очень и очень серьезная, очень важная, потому что я знаю случаи, когда даже пары расходятся, потому что не могут вместе спать, потому что кто-то из двоих храпит до такой степени, что другой просто хочет выброситься в окно, потому что не может находиться рядом. У меня, когда я еще в школе училась, у меня был такой случай. Мне прооперировали аппендицит, и в больнице, вот в этих старых больницах советского времени, с большими коридорами, со множеством палат, привезли в операционное отделение одну женщину и на операцию. Она ночью храпела до такой степени, что абсолютно все отделение не могло спать. Ну просто все больные взмолились и сказали: пожалуйста, уберите ее из отделения, потому что мы не можем спать. Это просто был какой-то чудовищный храп. Это не похож был на храп человека. В общем, мы промучились все
целую ночь, а на утро просто взмолились все вот врачам, чтобы они ее куда-то, не знаю, изолировали ее, куда-то направили, потому что невозможно, просто невозможно было спать. Вот. И самое смешное в этом всем, что произошло, мне очень запомнилось, потому что пришел утром ее муж с дочкой, девочке где-то было лет 8-9, вот, и тоже взмолился врачам, чтобы они ее поскорее отпустили домой, потому что они с дочкой, муж с дочкой не смогли спать, потому что мама не храпела. Они до того привыкли к этому чудовищному храпу, что вот когда мама не храпит, они не могут спать. В общем, с одной стороны больные просили, чтобы ее вывезли куда-то, а с другой стороны муж просил, чтобы ее поскорее вернули домой. В общем, вот такой вот был у меня случай в жизни. В общем-то, я вам скажу, что очень многие пробуют всевозможные средства, что-то там в нос капают, брызгают, на нос что-то надевают, какие-то приспособления, но чаще всего это не помогает. А вот эта формула, она действительно помогает с первого практически раза. И я говорю, если вы натренируете свое подсознание этой формулой, активируя ее каждую ночь, то это просто будет благо для вас и для всей вашей семьи. Ну что ж, мои дорогие, я всем вам желаю, чтобы эта формула для вас действительно была настоящим спасением. Пишите ваши отзывы, ставьте лайки, если вам понравилось. Я очень-очень рада всем вам помочь.